В Черном море учения по борьбе с подводными диверсантами и безэкипажными катерами. Бойцы отряда спецназначения выполняют подводные спуски и отрабатывают уничтожение вражеских дайверов-террористов. Экипажи патрульных катеров «Раптор» совместно с морской авиацией устраивают охоту на малоразмерные цели, выявив катер. Моряки открывают огонь из артиллерийских автоматов у правого порт. Огонь ведется на дистанции до двух километров. Благодаря именно таким тренировкам накануне бойцы Черноморского флота уничтожили все 10 морских дронов, которые Зеленский направил на Крымский мост. За неделю российская армия нанесла по военным объектам на Украине 11 групповых ударов. Вот новые эффектные кадры боевого применения ФАП-3000. Самую большую из планирующих авиабомб сбрасывает на цель истребитель-бомбардировщик 134. 34 Блинкин говорит, что F-16 на Украине, а Зеленский сказал, на Украине их нет. Ждем 18 месяцев, но истребителей так и не видели. Ну и Джозеф Рабинет Байден, мне становится деда жалко, только что в письменном виде заявил, то есть на публику его более не выводят, поэтому он пишет письма, заявил, с нетерпением жду возвращения к предвыборной кампании на следующей неделе из гонки не выхожу. Начитался, Гадин. Прошу. Сейчас Трамп Очевидно, купается в лучах славы, находится на определенном политическом пике, и это связано с одной стороны действительно с большими проблемами а, у демократов в первую очередь у Байдена, с другой стороны, конечно, покушение вот в этом а, детективном сериале, который называется "Американские выборы", ну тоже является одним из таких острых сюжетов. От президента Соединенных Штатов многое зависит и переживание Зеленского они очевидны. Вот он рассуждает тяжелые работы с Соединенными Штатами. Слушайте, нет никакой работы. Есть жесткое, четкое подчинение Соединенным Штатам. Есть ключик, которым заводится Зеленский, и этот ключик есть у одного парня, президента Соединенных Штатов, кто бы он ни был. Ну и с другой стороны, мы понимаем все вот эти вопросы, связанные с потерей территории. Для Зеленского равны потеря власти, вполне возможно потеря жизни, да, ну в лучшем случае бегство из э, страны, которую он вверх, вот эту вот кровавую катастрофу. И, конечно, его неуверенный вид, вот эти все переживания, очевидно, это вопрос э, не Украины, хотя это вопрос Украины, а это вопрос возможности Зеленского вообще сохранить и себя, ну и те новоровные богатства, которые он завладел за последние годы. Но с точки зрения э, развития мира очень важно, я перехожу вот к этому большому информационному сбою в системе Microsoft, да, ну, на самом деле, вы посмотрите, ведь что показывает этот сбой? Что для мира очень важно, для страны, суверенитет. Россия не раз об этом говорила, на питерском форуме об этом говорил президент, причем в разных сферах. Вот посмотрите, не знаю, что привело к этому. Там ошибки программистов. Скорее всего, но вы представляете, если это не преднамеренное, а если бы э, да, американская разведка или же американские структуры, которые полностью контролируют эту систему, приняли бы решение, какая трагедия с погибшими, с э, людьми была бы вообще в мировой части, которая как раз работает активно в этой информационной системе, да? Поэтому надо выстраивать суренную систему. И Российская Федерация, и действительно санкции во многом и сыграли определенную роль. Потому что попытка подсадить страну на технологические разработки Запада, мы не отказываемся от научно-технического прогресса, нужно иметь суверенитет. Китай, он понимал и понимает, что происходит. Недаром вот Третий Пленум, который завершился в Компартии Китая, он говорил о научно-техническом прогрессе, о суверенитете, о разработках космической отрасли, нанотехнологии, искусственный интеллекта и так далее наша российская система, советская система, она была менее аварийная. Космические запуски. Во времена Советского Союза два с половиной раза меньше было аварий. В Америке 60-е, 80-е годы каждый год практически блокауты совершались в энергетической системе. В нашей стране ничего не было, пока господин Чубайс в начале 2000-х не начал разваливать энергетическую систему. Надо посмотреть в историю и выстраивать свою политику, исходя из интересов государств. Суверенитет. Для нашої країни. повідомлялося те, що ракетна небезпека лунала в тимчасово окупованому Криму. Дописували навіть російські пабліки, що працювала ПВО. Як ми бачимо, 24-й канал це все більш детально розписав. і Дописав, що місцеві мешканці повідомляють про вибухи в кількох районах. Так, от обговоримо, в яких районах імовірно лунали вибухи. бо безліч з'являється інформація від рашистів про те, що там лунали вибухи, там лунали вибухи. Вони не знали, що куди і робити, просто вірили своїй ППО. так, от як ви бачите на своїх екранах дописували наступну інформацію. В Джанкоє роботи трос ПВО на цілом нова піднімається поднімається дим. сообщають підписчики. Красноперекопський район теж взриви, сообщають підписчики. Хто знає подробності і фото, відео, Дописали, що надсилайте. Ну, звісно, ми розуміємо, що більш детально буде з'являтися трішки згодом. А коли буде достеменно відомо, що і як там працювало, бо Бачимо, що рашистська ПВО старалася на всю потужність. Далі рашисти вже писали, що у Криму і Севастополі а, вони просто чекають вже на атакамси, тому дописували інформацію про те, що там пролітали атакамси. А початково писали наступне: Внімання Крим. Атакам з касетною частю бить в укриттях і ні в коєм случі не трогати поражаючі елементи. Друге повідомлення було в німа. Крим Київ пуски американських касетних ракет. Причому дописали знаєте помилку. Вони допустили таке якесь слово написали навіть не американські, а щось там Амаровські в них вийшло у кінцевому висновку. Ну тобто, розумієте, така паніка була, мабуть, що вони встигали вже писати правильно. Що як відбувається у тимчасово окупованому Криму, але дійсно така давно там не було, скажімо так, і прекрасно, якщо потрапили куди потрібно, бо з останніх новин ми з вами пам'ятаємо, що там було знищено і систему ППО рашистів, і не лише це, і Реби. От і тому наші захисники, звісно, працюють у цьому напрямку для того, аби знищувати в тимчасово окупованих територіях важливі об'єкти для РФІ. от ну і включно ми розуміємо, що бу будь-які логістичні шляхи військові хаби також будуть знищуватись. Скажімо так, час ранкових казачок вже був введений і дописаний від міноборони Рашистської Федерації. Що ж там писали рашисти? Зараз з вами достеменно поговоримо. Адже насамперед вони вже нашкрабили деяке таке зведення у своєму телеграм-каналі, не лише телеграм-каналі, Так от, Міноборони РФ. Минвбивства Российской Федерации дописала наступную информацию. в течение прошедшей ночи пресечены попытки киевского режима совершить атаки с применением беспилотных летальных аппаратов самолетного типа по объектах на территории Российской Федерации. дежурными средствами ПВО три БПЛА уничтожены на территории Белгородской области и пять БПЛА перехвачены в акватории Черного моря. Топ-то Крым мовчать. Что мовчать. ж там происходит в Крыму, очень интересно. Сейчас хочу зайти и пора Реглянути насамперед, можливо, вже дописали інформації а, про те, що відбувається а, в тимчасово окупованому Криму, адже расисти полюбляють писати, бо атакам це штормшедоу, скальп а, для них це знаєте такі ну значущі ракети, про які вони часто полюбляють писати, навіть коли їх там просто-напросто не було. Ну, в принципі, що і потрібно було і думати, нічого вони не писали за тимчасово окупований Крим. Можливо, Розважаєв, той, хто там ре. Розважає в тимчасово окупованому Криму людей. Єдине, що він написав, адбой по балістіки. Да, ось таку інформацію він змістовно надав, як ми бачимо. Ну а в принципі почалася тривога о 7.38 за версією розважаєва, і закінчилась вона о 8.05. Тобто більше ніж не більше, а півгодини лунала повітряна тривога. Ну, і включно рашисто, це ж бідкали, що там щось літає, що вони якісь вибухи чують. Якщо буде з'являтися інформація з приводу того, що відбувалося у Криму, обов'язково вам про це все повідомимо.